Что вы делаете на этом катере? Отправляемся на рыбалку. Нет, вы не отправляетесь. Не на этом катере. Вы не будете рыбачить на этом катере. Да нет, на этом. Спросите капитана Блока. Капитана Блока? Капитана Блока, да, все верно. А вы кто? А мы из Государственного психического института. Это доктор Чесвик, доктор Тейбер, доктор Фредериксон, доктор Скэнлон, знаменитый доктор Скэнлон, мистер Хардинг, доктор Бибит, доктор Мартини и доктор Сифелд. А вы кто? О, я доктор МакМёрфи, РП МакМёрфи.